Сагурское озеро – еще то местечко для охоты. Оно битком набито фальшивыми островами, которые по воле ветра дрейфуют по озеру и прибиваются то к одному, то к другому берегу. Отправиться на вечернюю зорьку, а по дороге назад вместо чистой воды встретить сплошную стену камыша – здесь это не редкость. Эти ложные острова не держат человека. Они не держат даже моего курцхара, который весит чуть более 20 килограммов. Так что уток в эти дебри лучше не ронять. Но я это сделал. Теперь, следуя охотничьей этике, подранка нужно добрать. Продираемся через траву и кусты. Впереди он, тот самый ненастоящий остров, в котором прячется наше бесценное сокровище – утка. Я сильно сомневаюсь, что моя собака пойдет за ней. Она уже знакома с топкими островами и обычно просто встает, как вкопанная, и если я не пускаю ее в лодку, медленно, с тоской в глазах, погружается в пучину. Но в этот раз зима отчего-то рвется в бой. Впрочем, она быстро понимает, что к чему, и возвращается на борт. Не-не-не, зима. Ну а что ты мне здесь? Ну, и чего? Радость моя. Смысл-то? Утка-то где-то там. Итак, на собаку надежды мало. Она сильно опасается за свою жизнь. Но выход есть. Я изобрел следующий способ передвижения по непроходимым тростниковым джунглям. Опираясь руками о лодку, я переношу на нее большую часть веса, делаю шаг, подтягиваю лодку, и еще шаг, снова тяну. Нелегко, но весело. Куда ж ты лезешь-то, родимая? Зима, вон там, иди ищи. Чего нет, иди ищи. Ищи утку, зима. Зима! Поведение собаки раздражает все больше и больше. Ну, мне не нравится, что ты сказать. Честно. Когда она в очередной раз падает из лодки, я не сразу помогаю ей забраться обратно, а потом делаю выговор. Зима, иди поищи утку. Иди поищи. Зима. Зима. Как тебе не стыдно, а? Ну что это за собака, тоже мне утятница. Хотя какая-то утятница. Зря, конечно. Нельзя ругать за инстинкт самосохранения. И вот меня постигает справедливая кара. Я проваливаюсь в тот момент, когда отодвинул от себя лодку, и мои ноги уходят под днище. В отчаянии обращаюсь за помощью к зиме. В итоге выбираюсь сухим из воды. Спасибо длинному носу зимы и забродному комбинезону. Сильно раздосадованный потерей трофея, покидаю негостеприимный островок. Еще раз, самую малость, выражаю недовольство животным, привожу в порядок амуницию и продолжаю свой путь к чистой воде. В общем, несмотря на то, что утка прячется вся в траве, мы ведем эксперимент. Раскидаем, чучалки там, на чистой воде. Благо ветра нет, особо сильного. Может быть, и плюнуть.